Слава Богу! Ну что ж, это месяц благодарения, месяц октябрь, месяц, когда мы благодарим Бога за все Его чудеса для нас. Месяц октябрь. Поэтому в связи с этим мы весь этот месяц я ищу способ, мотивацию, слова, ободрение, которые должны нас с вами ободрить, чтобы мы не расстраивались, чтобы мы не опускались руки, чтобы мы с вами не расстроились, чтобы мы с вами не огорчались, чтобы мы могли с вами продолжать верить, и чтобы мы могли с вами продолжать любить, чтобы мы могли с вами продолжать благословлять, чтобы мы могли с вами продолжать подниматься, несмотря на все происходящее вокруг нас. Поэтому сегодня хочу вам считать цитаты великого человека, кого я очень сильно обожаю. Это святой Франциск из Ассиза. Ассиз или как там? Из Ассизи. Франциск Ассизи. Да, из Ассизи. Святой Франциск из Ассизи. Святой Франциск. Вот его слова хочу. Он жил в городе Ассизе. Поэтому я говорю всегда с Ассизи. На английском, когда они говорят, они всегда его говорят. Святой Франциск из Ассиз. Почему? Потому что он жил в городе Ассизе, и благодаря его жизни этот город превратился полностью в христианский. И они его там сделали святой. Поэтому обычно, когда они говорят святой Ассиз, Франциск, они всегда добавляют вот эту приставку Ассиз. Поэтому я добавлял. Просто для людей. Может быть, я не так по-русски произношу его. Ассизский. Ага, святой Франциск Ассизский. Понял. Ассизский. Хорошо. У него есть разные молитвы. Но сегодня я хочу, чтобы мы с вами посмотрели его молитву о мире. Молитва о мире. Святой Франциск Ассизский. Молитва о мире. Дай мне, Господи, быть орудием Твоего мира. Дальше. Чтобы я приносил любовь ненавидящим. Прощение обижающим. Примирение враждующим. Веру сомневающимся. Надежду отчаявшимся. Радость скорбящим. Чтобы я приносил свет во тьму. Чтобы я приносил свет во тьму. Дай мне, Господи, утешать, а не ждать утешения. Дай мне, Господи, утешать, а не ждать утешения. Понимать,
Они ждут понимания. Любовь, вернее, любить, они ждут любви. Ибо кто дает, тот обретает. Ибо кто дает, тот обретает. Кто о себе забывает, кто о себе забывает, находит себя. Кто прощает, будет прощен, будет прощен. Кто прощает, будет прощен. Кто умирает, воскресает. Кто умирает, воскресает. Все записали? Кому надо? Все понятно? Все ясно? Теперь давайте пройдем потихонечку по этим стихам. Первое. Дай мне, Господи, быть орудием Твоего мира. Что это значит? Микрофон там есть в зале? 1-2 микрофона есть в зале? Мы будем носить к людям. Что это обозначает? Дай мне, Господи, быть орудием Твоего мира. Что значит быть орудием мира? Поднимите руку. Кто бы хотел нам объяснить? Встаньте, пожалуйста, на ноги, чтобы мы вас видели. Пожалуйста. Еще кто-то? Можно тоже стать. Да, сестра в красном. Встаньте тоже. Да, вы стали, а потом присели. Оставайтесь стоя, сестра. Да. Что значит молитва такая? Господи, дай мне быть орудием Твоего мира. Что значит быть орудием Божьего мира? Я думаю, это так, что, во-первых, это основано на Библии, потому что миротворцы наследуют землю. То есть это примирять людей, во-первых, с Богом, то есть, наверное, говорить Евангелие. Для чего? Для того, чтобы примирить с Богом. И второе, чтобы примирять людей между собой. Ну вот вкратце, наверное, вот так вот. Очень хорошо. Сестра в красном возле вас там. На самом деле принести мир в любой коллектив очень сложно. Люди настолько отличаются друг от друга, у них разные жизненные позиции, разная жизнь за плечами. И вообще говоря, не каждому дано научить людей жить в мире. Часто, во-первых, изначально некоторые люди не считают грехом интриги в коллективе. То есть, есть такая очень нехорошая мирская пословица «разделяй и властвуй». То есть очень, конечно, плохо, если, голова, вы знаете, рыба гниет с головы. Если интриги исходят от начальства и начальство поощряются. Но даже не это. Бывает, что некоторые люди так живут. То есть научить людей понимать друг друга, научить людей прощать друг друга. Знаете, если у человека одна жизнь за плечами, у другого другая жизнь за плечами, часто люди не понимают в силу естественных причин. Они не могут понять. То есть, наверное, если кому-то из нас дано научить коллектив жить в мире, не выяснять без конца отношения с друг другом, а просто больше понимать друг друга и прощать, то это тоже дар Божий, его надо ценить. Молодец. Быть орудием Божьего мира – очень глубокая молитва. Очень глубокая молитва. Давайте я попытаюсь вам пояснить. Наш мир не только полон интриг,
Но наш мир и люди, которые окружают нас, к сожалению, в основном мы все наполнены разными чувствами обид, огорчений, разочарований и злости, злобы. И это все злоба, обида, огорчение, разочарование, они не просто так с воздуха взяты. Это все чувства, которые в человеке накопляются в связи с тем, что кто-то его обидел, кто-то нанес, кто-то наносил эти раны, кто-то наносил эти удары, кто-то наносил эти боли, кто-то наносил эти огорчения. И из-за того, что ты знаешь, что твои боли связаны с человеком, твои огорчения связаны с людьми, очень не всегда просто сладиться, мириться с этими же людьми, даже с другими, потому что ты начинаешь думать, люди есть люди, они все такие. Следовательно, быть оружием Божьего мира – это задача не из простых. Это тот, который берет на себя ответственность, видя весь этот интриги, хаос, идти и сказать: нет, друзья, стоит простить, стоит прощать, стоит любить, стоит понимать, стоит терпеть, стоит отпускать, стоит еще раз пробовать. Но первая реакция такому человеку, кто такое говорит, это: а ты что, ты не знаешь, что я прошел, ты же не знаешь, что через чего я, но как меня обидели, ты что, ты... Человек, который хочет быть миротворцем, рискует быть самому избитым. Человек, который хочет быть миротворцем, рискует сам быть отверженным. Человек, который хочет быть миротворцем, рискует даже порой получить по этому, физиономию, или там физиологию, или как там, по лицу. Физиологию, или как там, физиономии. Человек, который берет на себя ответственность быть оружием Божьего мира, должен работать на троих уровнях. Это значит, человек берет на себя ответственность. Pearl, why are you walking about by yourself? Это значит, человек берет на себя ответственность, во-первых, помогать другому человеку находить мир с самим собой. Допустим, у него депрессия, разочарование, отверженность, обиды, даже на родных. Я, который хочу быть оружием Божьего мира, должен смотреть ему в лицо и в глаза и сказать ему: я пришел, чтобы освободить тебя от всяких твоих огорчений.
Почему он должен мне верить? Что он должен мне сказать? Это задача не из простых. Быть оружием Божьего мира значит нести ответственность за боли других. За все, что у него происходит внутри. За чужих разочарований. За то, что другие незнакомые со мной человек нанесли ему, какие боли ему нанесли. За отношение, какое было у него с другими, из-за чего он огорчен. Я теперь должен сказать и помочь ему, заставить его забить то, как родные к ним поступили, то, как друзья его отвергли, то, как к нему поступали несправедливо. Я должен настолько внушить ему доверие, чтобы он забил об эти все огорчения, поверил, что теперь можно отсюда идти дальше вперед. Не из задачи простых. Это первый уровень, который нужно работать. Надо уметь работать с человеком на личном уровне, чтобы он принял и получил мир самим собой, чтобы он простил себя, примирился с собою и поверил в себя, что есть жизнь после огорчения. Второй уровень, который... Почему я вам об этом говорю? Потому что я хочу, чтобы мы с вами стали такими. Чтобы эта молитва не оставалась только молитвой святого Франциска Ассизского. Чтобы мы стали этими орудиями мира. Это значит, имейте желание, стремитесь войти в доверие к людям, чтобы давать им надежду там, где у них разочарование. Второй уровень, на который мы должны быть готовы работать, друзья, это то, что мы должны быть готовы работать с людьми на уровне, первый уровень мира самим собой, второй уровень, чтобы они имели мир с окружающими. Вот тут еще тяжелее. То мой ближний, это тот, кто меня который меня ругал в школе. Это те школьники, когда я ходил в школе, которые меня били. То мой ближний, это те дедовщины, которые меня устроили дедовщину в армии. То мой ближний, это те соседи, которые меня поливали, или как там, своего туалета, из этого ванной. То мой ближний, это мои родственники, которые сказали, у меня ничего никогда не произойдет, не получится в жизни, которые меня отвергли. То мой ближний, это все, кто меня делали больно. И все ходят вот так. Не подходите. Не трогайте, не суньте. И человек, который хочет быть оружием Божьего мира, должен осознать это и даже при этом сунуть свою голову. Такое отношение. Сознательно идти на то, что ты встретишь вот всего этого негатива. И ты должен голову туда сунуть и стать между ними и принести мир. Вот почему нужна была молитва. Почему? Без Божьей помощи никто не сделает. Без Божьей благодати никто даже не пойдет на то, чтобы быть орудием Божьего мира. Потому что нужна Божья
благодать. И нужно, чтобы он был на твоей стороне, чтобы быть и стать орудием вот Божьего мира. Итак, братья и сестры, мы молимся этой молитвой, чтобы Бог помог нам быть орудием Божьего мира, кто хочет этого. Это значит, мы с вами теперь должны быть готовы встречаться с людьми и сказать ему: браток, я знаю, что у тебя получится. Давай, я тебе помогу. Давай забудем об этих людях. Давай забудем об этих обидах. Давай простим. Давай пойдем дальше. Я тебе помогу. Я тебя люблю. И я буду всегда там для тебя. Ты опять не огорчишься. Ты опять не переживешь эти боли. Я буду здесь. Насколько мы готовы идти на это? Поэтому мы молимся: Господи, дай мне вот эта благодать и мужество нужна. Это смелость и дерзновение необходимы. И эта помощь свыше абсолютно неизбежна, чтобы мы могли стать орудием Божьего мира. И третий уровень отношений, на которые нужно готов идти, это мы с вами, человек, который хочет быть орудием Божьего мира, должен быть готов примирить любого человека, убийца, насильника, извращенца. Ты должен его терпеть и не идти к нему с осуждением. Не идти к нему с проклятием. Если мы с вами хотим быть оружием мира, забиваешь, ты должен забить, что он насильник. Порой даже он насильник собственной дочери или собственной жены, или собственного насильника. Чтобы быть оружием Божьего мира, надо это забить, закрыть на это глаза и при этом идти к этому же человеку. Чтобы примирить его с Богом. Это третий уровень отношений. Третий уровень работы. Когда мы примиряем человека, которого мы не можем перенести на дух, на нух даже. Когда мы должны идти, потому что Бог его примет. Потому что мы знаем, что Бог его примет, Бог его простит. Потому что мы знаем, что Бог за него умер. Закрываем глаза на себе, на свои боли, на свои неприятия. Побеждаем себя, сломаем свое эго, свою гордину, свое непонимание. Сокрушаемся и идем, чтобы этот человек искусил вечность. Нужна молитва или нет? Без молитвы, я вам скажу, не все на это способны. Но это всего лишь один стих из его молитвы. Второй стих. Дай мне, Господи, быть орудием твоего мира. Это первый стих. Второй стих. Чтобы я приносил любовь ненавидящим. Кому приятно приносить любовь и делать приятно
родственникам, детям, друзьям. Кому приятно что-то делать приятно друзьям, родственникам. Всем нам приятно приносить любовь любящим. Любящим. Нам приятно приносить любовь тем, которые нас любят. Alright? Но это совсем другое дело, мои друзья. Вставать утром и начинать думать и заставлять список тех людей, которые тебе ненавидят. Не с целью, чтобы их заказать или расстрелять. А вставать утром, составлять их список с целью, чтобы идти в магазин. И потратить определенные суммы денег. На их благословение. Когда вот эти все ситуации шли, и я знаю людей, которые идут в милицию, пишут на меня заявление, после того, как я им помог найти Христа, спастись, освободиться от алкоголя, наркотики, получить семью, но стать человеком, и после этого они идут и пишут на меня заявление, я думаю, я их не буду обижаться на них, я буду их любить. Но когда я думал, это хорошо, это достаточно, я их люблю, я не обижаюсь на них, я рад. Потом мне попадает эта молитва. Оказывается, что любить сдалека вот так, прощать, это всего лишь начало дороги. Посмотрите, что он говорит. Приносить любовь ненавидящим. А вторая часть уже говорит, чтобы я, Господи, дай мне, Господи, утешать, а не ждать утешения. Понимать, а не ждать понимания. Любить, а не ждать любви. Но мало того, вот здесь первое, приносить любовь ненавидящим. Это же значит, я должен сейчас придумать. Ладно, что я их простил, но они же... Надо еще придумывать пути и способы, как их любить. Приносить им приятно, сделать им приятно. Они ищут, как тебя делать неприятно. Они ищут, как тебя разорвать, уничтожить. А ты должен искать, чтобы им делать приятно. Вот тогда я стал перед Богом на колени, и я говорю, Господи, я не посчитаю себя достигшим, чтобы ты ответил на мою молитву и решил эту проблему, пока я не смогу выполнить каждый пункт этой молитвы. Я говорю, мне пока тяжело все пункты выполнить. Я мог выполнить 50% этой молитвы. Но я начал молиться, я говорю, вот у меня проблема, вот почему Бог допустил эту проблему. Раз я не восторженно и не радостно могу это делать, значит, я еще не такой, как Христос. Даже после этого я все еще не такой, как Христос. Но хотя бы приближаюсь, если я смогу это делать. Хотя бы быть такой, как Франциск. И я говорю, Господь, помоги мне. И не реши эту ситуацию, пока я не смогу себя бить в руки, в грудь и сказать, Господь, ты видишь, что я готов это все сделать. Но мало того, что я себя бил в грудь, пока ты, Господи, не увидишь, что я уже в состоянии все это сделать. Почему? Потому что это самое большое высота в жизни быть такой, как он. Это самое лучшее стремление. Итак, домашнее задание для вас. Первое. Напишите список людей, которые вас явно ненавидят. Заставьте список людей, которые явно вас ненавидят.
Второе задание. Второй пункт. Заставьте список, чем вы могли бы им сделать приятно. Чем вы могли бы им делать приятно. Третий пункт. Сделайте это. Это такое задание домашнее, которое нельзя сказать, что Господи, пастор, я уже на следующей неделе принес ответ, я уже сделал. Это то, над чем надо работать над собой. И если у вас не хватает сил, сделайте, как я сделал. Я взял пост, молитвы и говорю: Господь, сокрушай меня. Помоги мне, чтобы я мог это сделать. Но, слушайте сюда. Иногда то, что Бог даже ждет от нас, это не то, чтобы мы это физически пошли и сделали. Иногда то, что Он ждет от нас, это готовность это делать. Но это должно быть искреннее. Следующий стих этой молитвы. Можно продолжить? Продолжать? Дай мне, Господи, быть орудием Твоего мира, чтобы я приносил любовь ненавидящим, прощение кому? Обижающим. Прощение обижающим. Прощение обижающим. Прощение обижающим. Поднимите, пожалуйста, руки в зале. Кого когда-то обижали? Не вижу руки. Значит, в принципе, эта тема знакомая. Она знакома вам? Очень. Хочу сказать, что вот эта вся молитва святого Франциска, она основана на слова Иисуса. Матфея 5 глава. Матфея 5 глава. 37 стиха по 48 стихи. То есть это, почему он молится так? Потому что это то, что Бог ищет от нас. Это его стандарт от нас. Бог просит это у нас. Это Божий стандарт. Это то, как Бог хочет, чтобы мы были. И он, как человек, это святой Франциск, он понимает, что я человек, мне тяжело, не смогу это делать сам. И что он решил делать? Он решил превратить это в молитву. И я думаю, что было бы неплохо, чтобы мы это также превратили в свою личную, собственную молитву. И эта молитва, это та, которая помогает нам знать свой уровень. Следующее задание. Сделайте список. Все, которые обижают вас или обижали вас. Все, кто обижал вас или обижает вас. Сделайте список. Второе задание. Найдите их или напишите им письмо, чтобы вы дали им понять, что вы простили. Понятно? Что-то слабовато уже ответ идет. Понятное задание, нет? Что-то слабовато получается. Сделаем. Значит, вы не согласны с Словом Божьим. Не со мной не согласны, а со Словом Божьим. Следующий стих. Молитвы Франциска.
Дай мне, Господи, быть орудием Твоего мира, чтобы приносил примирение враждующим. Чтобы приносил примирение. Кому? Враждующим. Вы знаете, как мы всегда реагируем, когда люди дерутся между собой? Не лезь, не лезь, а то получишь. Тебе достанет, да. Ну, лучше туда не лезь, чтобы сам не получить. Самому не получить. Есть такая реакция в народе. А Бог, что Он говорит? Блаженным мира. Блаженный кому? Не слышу. Значит, надо лезть в драку. Ну, то есть, не в смысле драться. А надо лезть, разводить. Приносить примирение враждующим. Нужно. Каким образом мы можем приносить мир, примирение враждующим? Каким образом? Во-первых, мы можем приносить примирение с тем, во-первых, тем, что мы искореняем ненависть людей друг к другу. Искореняем что? Ненависть людей друг к другу. Во-вторых, каким образом мы можем? То есть мы приходим к ним и мы говорим им слова такие, которые помогают им забить, отвергать свою ненависть друг к другу. Второе, мы можем открыть, мы можем помочь этим людям, когда мы открываем каждому индивидуально о том, что он сам грешник. И что бы против него не делали, он сам не лучше, он еще хуже грешник, чем тот, который его обидел. Именно в глазах Бога. Мы все с вами хуже, чем мы думаем в глазах Бога. Да, может быть, то, что он сделал, я бы не сделал. Но я что-то уже сделал, которое Бог бы не делал. Я сам нуждаюсь в том, чтобы я получил прощение. Поэтому я должен давать другому прощение. Вот это надо открывать глаза другим, чтобы они понимали, что они сами никто, сами грешные, сами нуждаются в милости. Сами нуждаются в милости. Третий, каким образом мы можем помочь враждующим? Это показать на креста, на Сына Божьего, который отдал свою плоть и свою жизнь, свое тело на распятие за тебя, обижающего на другого. Вот ты держишь обиду на другого, а вот за тебя вот сейчас человек умирает, стонет на кресте. Может быть, ты сам пойдешь, от за себя умрешь, а он за тебя, чтобы тебя отпустить от этой обиды. Ради Христа можно прощать. Ради Христа можно отпустить обижающих. Следующий стих молитвы Святого Франциска. Дай мне, Господи, быть орудием Твоего мира, чтобы я приносил веру кому? Сомневающимся. Веру сомневающимся. Это серьезное слово. Оно не такое простое, как мы думаем.
Слово сомневающимся, веру сомневающимся здесь, оно намного емче, чем мы думаем. Тут речь идет о том, чтобы принести уверенность и вдохновение, самоуверенность людям, которые уже разочаровались во всем. Это люди, которые в депрессии, друзья. Это люди, которые не за что держатся. Это люди, которые уже, насколько их уже били, уже отгорчали их столько времени, что уже ни за что держаться. Самыми тяжелыми людьми, с кем можно работать, вот это, именно вот эта группа людей, категория людей. Когда человек разочаруется, хужего нету на свете. Потому что не хочется жить, молиться за смерть, ничего не радует. О, Господи, я Тебя прошу, если есть такие люди в зале сегодня, укрепи, Боже мой. Дай сверхъестественную веру, мой Бог. Вдохнови духом жизни Божьей. Чтобы вера Твоя пришла каждому разочаровавшимся, сомневающимся. Именем Иисуса, чтобы они начали радоваться жизнью еще раз. Чтобы они начали радоваться семьей своими, детьми своими, работой, счастьем, воздухом, который Ты дал нам. Господь, подними их над их обстоятельствами, Господь, чтобы они укрепились в духе и могли стоять и перевернуть горы их, свергнуть его в море. Прошу во имя Иисуса Христа. Очень серьезная молитва. Братья, давайте помолимся Богу, чтобы Он действительно сделал нас такими людьми, которые приносят веру разочаровавшимся, сомневающимся. Чтобы мы с вами на работе, на улице, транспорте, где куда бы мы не ходили, чтобы мы всегда находили таких людей, и чтобы мы всегда с охотой ходили и вдохновляли людей. Чтобы именно нам звонили, когда кому-то плохо. И чтобы мы всегда находили правильные слова, которые можно было бы укрепить и дать надежду таким людям. Братья и сестры, почему это я прошу вас делать? Вы даже не представляете, сколько вокруг нас с вами ходят людей. В этом состоянии. Да, не видно за пальто, за косметикой, за краской, за машиной, за квартирой. Оболочек много разных, которые прикрывают нам видеть, сколько разочарованных вокруг нас. Но дай Бог, чтобы Бог дал нам уши видящие. Чтобы Бог дал нам сердце чувствующее. Чтобы мы могли видеть не плачущие глаза, а плачущая душа. Чтобы мы могли видеть сквозь одежду, израненную душу. И чтобы мы могли находить таких и обогревать их, и греть их любовью и теплотой Христа.
Господь, сделай нас такими орудиями Твоими. Во имя Иисуса Христа. Все, говорят, надо закончить служение, потому что холодно в зале. Понял. Давайте тогда мы закончим первую часть. Первую часть тогда закончим, а потом продолжим когда-то. Веру сомневающихся. Хорошо, нельзя закончить. Еще 3 пункта. Тогда не надо. Хорошо, тогда на этом закончим. Давайте тогда преклоним голову. Будем молиться Богу, чтобы Он помог нам. Давайте, попросите у Бога, чтобы Он сделал вас орудием Его мира во всех направлениях. Каждый молимся за себя. Давайте отдадим себя Богу и скажем: Господь, я сдаю себя Тебе, Господь. Покоряюсь Тебе, Господь. Сдаюсь Тебе, Господь. Отдаю себя полностью. Используй меня в Твое оружие. Я не хочу жить для себя больше. Я не хочу жить пустую жизнь больше. Я не хочу жить бесполезную жизнь, Господи. Прошу Тебя, возьми меня. Если Ты можешь кого-то использовать, если Ты можешь от кого-нибудь использовать, употреби меня, Господи. Вот я, Господи, употреби меня, используй меня. А Бог говорит, что Он может использовать и осла, и камни может использовать. Значит, я горжусь для Его употребления. Ты годишься для Его употребления. Вы гордитесь для Его употребления. Давайте попросим Бога, чтобы Он использовал нас во славу Его. Используй нас оружие Твоего мира, Господь. Используй меня в оружие Твоего мира, Господи. Мы посвящаем себя. Я даю себя, Господь, употреби, возьми меня, употреби. Употреби нас, возьми нас в оружие Твоего мира, Господь. Господь, я даю это слово Тебе в руки сегодня. Я даю всем присутствующим Тебе, Господь. И прошу Тебя, дай, чтобы это слово озелилось в наши сердца и наши души. Чтобы мы стали, Господь, носителями этого слова. Чтобы это слово, Господь, смягчало наши сердца и души. И чтобы мы, Господи, стали больше похожи на Тебя, на Твоего образа и подобия. И чтобы мы стали орудиями Твоими, которые приносят людям мир, покой, примирение, исцеление. Господь, все, что этот мир нуждается, чтобы мы стали руками Твоими, ногами Твоими, сердцем Твоим, любовью Твоей, который, Господь, греет и прикасается к этому миру и делает этот мир лучше. Я также молюсь за все присутствующие. Может, кто-то нуждается в Твоем утешении, в Твоем прикосновении. Я прошу Тебя, Господи, сегодня, Господь, сверхъестественным силой Твоего воскресения, Господь, прикоснись к каждому. Я запрещаю всякое дело дьявола. Я утверждаю мир, Божье здоровье, крепость Божью. Запрещаю всякое неустройство. И повелеваю Тебя, дьявол, уберись вон и прочь Твою руку вон из жизни моих братьев и сестер. Пусть Божье объятие, Божье прикосновение, Божью благодать соприкасается каждому сегодня и возвещает нас над нашими обстоятельствами во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет.